Мертвые не знают усталости. От них не убежать. Как видишь, владыка Архимонд, ночные эльфы нам не страшны. Плеть может. Архимонд, 10 000 лет прошло. Как такое возможно? Да, эльфийка. Легион вернулся, чтобы поглотить этот мир. И на сей раз ваш назойливый народ не сможет нам помешать. Глупцы! Вы позволили ей уйти! Найдите ее, тупицы! Найдите и убейте! День, которого мы так долго боялись, настал. Пылающий легион вернулся. Я должна перебраться через реку и предупредить сестер, пока еще не поздно. Да будет так. Проклятые ночные эльфы не должны от нас уйти. Владыка Архимонд требует найти их. Во имя Элуны. Мне нельзя попадаться им на глаза. Такова воля богини. Владыка Архимонд требует, чтобы мы осквернили этот лес. Да будет так! Такова воля богини. Во имя Элуны. Во имя Элуны. Такова воля богини. Немедленно. Да будет так. Во имя Элуны. Немедленно. Да будет так. Такова воля богини. Да будет так. Во имя Элуны. Такова воля богини. Немедленно. Во имя Элуны. Да будет так. Немедленно. Такова воля богини. Такова воля богини. Немедленно. Во имя Элуны. Да будет так. Немедленно. Да будет так. Такова воля богини. Во имя Элуны. Да будет так. Богиня зовет. Немедленно. Такова воля богини. Во имя Элуны. Да будет так. Во имя Элуны. Такова воля богини. Немедленно. Во имя Элуны.
Да будет так. Такова воля богини. Энурифа! Немедленно. Базе союзника да нужна так. Помощь. Такова воля богини. Во имя Луны. За Калимдор! Немедленно. Да будет так. Немедленно. Ашето Роман. Во имя Луны. Такова воля богини. Такова воля богини. Да будет так. Немедленно. Во имя Луны. Да будет так. Немедленно. Во имя Луны. Такова воля богини. Во имя Луны. Немедленно. Да будет так. Такова воля богини. Да будет так. Элунадоры, жрица. Мы в твоем распоряжении. Кто смеет угрожать нашим лесам? Я слышу голос Луны. Такова воля богини. Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Луны. Немедленно. За Калимдор! Очевидно, люди тоже враги нежити. Но доверять им я не могу. Во имя Кинария! Анудора! Жду приказа. Я слышу голос Луны. Энурифа! Во имя Кинария! Не хватает места. Такова воля богини. Во имя Луны. Немедленно. Энурифа! Похоже, эти орки охраняют что-то ценное. Это может мне пригодиться. Приказ поняла. Хорошо. Ашетурама. Твой ход. Я слышу голос Луны. Укажи мне путь. Богиня зовет. Да будет так. Кто смеет угрожать нашим лесам? Немедленно. Такова воля богини. Да будет так. Не хватает Во места. Во имя Луны. Не хватает Такова места. Такова воля богини. Немедленно. Да будет так. Во имя Луны. Немедленно. Ашето Роман. Да будет так. Во имя Луны. Такова воля богини. Элунадора, жрица. Будь осторожна.
У Стражей Ужаса есть тени, магические создания, которые видят нас, даже когда мы растворяемся в сумраке лесов. Держись от них подальше. Жду приказа. Кто смеет угрожать нашим лесам? Да будет так. Приказ поняла. Я слышу голос Луны. Немедленно. Ашето Роман. Во имя Луны. Жду приказа. Приказ поняла. Я слышу голос Луны. Немедленно. Твой ход. Укажи мне путь. Твой ход. Глупая, глупая эльфийка. От нас не скрыться. Стою на страже. Жду приказа. Слишком просто. Приказ поняла. Один выстрел, один труп. Вижу цель. Приказ поняла. Слушаю. Жду приказа. Я поклялась отомстить. Твой ход. Кто смеет угрожать нашим лесам? Укажи мне путь. Богиня зовет. Такова воля богини. Приказ поняла. Ни слова больше. Слишком просто. Жду приказа. Стреляю. Я слышу голос Луны. Во имя Луны. Ашето Роман. Твой ход. Кто смеет угрожать нашим лесам? Да будет так. Да будет так. Во имя Луны. Анудора! Я вся внимание. Укажи мне путь. Твой ход. Богиня зовет. Ашето Роман, я должна добраться до реки к рассвету. Днем мне не удастся пройти незамеченной. Я слышу голос Луны. Я слышу голос Укажи Луны. Укажи мне путь. Не проблема. Кто смеет угрожать нашим лесам? Твой ход. Богиня зовет.
Ашето Роман. Такова воля богини. Немедленно. Приказ поняла. Я слышу голос Луны. Да будет так. Да будет так. Во имя Луны. Прячься сколько угодно. Тебя это не спасет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Такова воля богини. Твой ход. Слушаю. Богиня зовет. Да будет так. Во имя Кинария! Во имя Элуны. Укажи мне путь. Жду приказа. Хорошо. Ни слова больше. Не проблема. Слишком просто. Хорошо. Слишком просто. Приказ поняла. Укажи мне путь. Хорошо. Твой ход. Пощады не будет. Не проблема. Ни слова больше. Жду приказа. Ни слова больше. Не проблема. Слишком просто. Ашето Роман. Немедленно. За Халимдор! Да будет так, рассвело. Теперь даже сила Элуны не скроет меня от чужих глаз. Засада! Бежим отсюда! Собираемся на поляне! Да будет так. Такова воля богини. За Халимдор! Приказ поняла. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Кинария! Такова воля богини. Во имя Элуны. Немедленно. Фанду дат Белоре. Ишнуала, сестры. Это я, Тиранда. Да будет так. Я поклялась отомстить. Укажи мне путь. Хорошо. Поторопись. Богиня зовет. Приказ поняла. Ашето Роман. Твой ход. Жду приказа. Богиня зовет. Укажи мне путь. Ашето Роман. Жду приказа. Твой ход. Я слышу голос Луны. Приказ поняла. Укажи мне путь. Кто смеет угрожать нашим лесам? Не проблема. Кто смеет угрожать нашим лесам? Жду приказа. Ашето Роман. Приказ поняла. Твой ход. Богиня зовет. Укажи мне путь. Кто смеет угрожать нашим лесам? Хорошо. Ашето Роман. Слишком просто. Я слышу голос Луны. Жду приказа. Такова воля богини. Твой ход. Я слышу голос Луны. Приказ поняла. Ни слова больше. Богиня зовет. Твой ход. Не проблема. Наши воины вступили в бой. Кто смеет угрожать нашим лесам? Укажи мне путь. Ашето Роман. Стою на страже. Богиня зовет. Поторопись. Воистину. Я вся внимание. Кто смеет угрожать нашим лесам? Немедленно.
Я слышу голос Луны. Слушаю. Ашетороман. Ашетороман. Стою на страже. Я поклялась отомстить. Слушаю. Такова воля богини. Я слышу голос Луны. Жду приказа. Кто смеет угрожать нашим Твой лесам? Твой ход. Да будет так. Жду приказа. Богиня зовет. Ашетороман. Приказ поняла. Вижу все. Богиня зовет. Укажи мне путь. Кто смеет угрожать нашим лесам? Жду приказа. Твой. Я слышу голос Луны. Эмурифа. Приказ поняла. Укажи мне путь. Я слышу голос Луны. Укажи мне путь. Богиня зовет. Приказ поняла. Слишком просто. Пощады не будет. Ашетороман. Твой ход. Кто смеет угрожать нашим лесам? Ни слова больше. Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Луны. Я слышу голос Луны. Ашетороман. Я слышу голос Луны.
Ашето Роман. Кто смеет угрожать нашим лесам? Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Во имя Элуны. Немедленно. Такова воля богини. Я слышу голос Луны. Ашето Роман. Богиня зовет. Кто смеет угрожать нашим лесам? Тиранда, хвала Элуне, ты цела. Нашу деревню атаковали орды нежити. Они будто появились из-под земли. Ишну дал дип Шандриса. Живые мертвецы не самые страшные. Их прислали наши древние враги, демоны Пылающего Легиона. Мы можем противопоставить им только одно. Нужно разбудить друидов.